Мы сегодня не представляем нашего существования без этого мощного сайта. Это такое интересное, важное информационное окно в жизнь Крыма и Севастополя, особенно сайт украинский Азбука. Сколько там произведений для маленького нашего поколения, их родителей, учителей? Это счастье, что у нас есть сегодня такая информационная сеть. Интернет-ресурс Украинская жизнь в Севастополе объединяет более 20 сайтов литературного, культурного, просветительского, религиозного содержания, говорит учредитель Николай Владимирский. На первой же странице портала его статьи Нападение украинофобии как севастопольская эпидемия, название статьи о визите в Севастополь националиста Олега Тегнебока, чеванливый хор Московских гостей о международном фестивале Великое русское слово. Дивитесь те, Показывая смотреть то, что показывает сейчас телевидение, некоторые тут источники, это же просто невозможно. Они потеряли моральные нормы, нормы этики и человеческого поведения. Поэтому я считаю, что это как раз и есть украинофобия. И тому я что украинофобия. Владимирский считает, что в Севастополе все знают украинский язык, просто не хотят на нем разговаривать. Колесниченко, прекрасно знаю он приезжает. Колесниченко прекрасно знает украинский язык. Приезжает в Севастополь, говорит по-русски. А в Верховном Совете по-украински. Саратов, насколько я знаю, долго брал уроки украинского. Он прекрасно знает украинский язык, но он же не заговорит. Интернет-портал Владимирский создал 10 лет назад. Содержит сайт «Женщина-меценат» из Торонто. По словам учредителя, в сутки ресурс посещают 12-15 тысяч пользователей. От них приходит много хороших отзывов. Хотя иногда приходится удалять неприятные записи из гостевой книги. Надежда Смирнова, Борис Стариков, Севинформбюро.